Так, ребята, всем привет! Сегодня мы с вами будем обозревать вот такую USB док-станцию от компании Orico. Моделька называется 6616C3. Приобрел ее на Алиэкспрессе по цене 30, там почти 1 евро. Нихера себе! Значит, поставляется она вот в такой фирменной коробочке. Давайте без лишней воды вскроем и посмотрим, что же у нас там внутри. Так, транспортировочный поролончик. Так, сам девайс. К нему сейчас вернемся попозже. Посмотрим, что у нас внутри. Внутри у нас вот такой вот USB кабель. Так, что у нас здесь? У нас здесь с одной стороны Type-C, с другой стороны USB Type-A и переходничок Type-C. С Type-C на Type-A. Так вот. Так, дальше. Дальше у нас есть вот питание. Вот такой переходничок на евровилку. Вставляется и поворачивается. Защелкнулось. Есть. И что еще мы имеем? И инструкция. Инструкция у нас английский язык и китайский. На этом все. Так, это в стороночку. Открываем сам девайс и смотрим. Вот такая вот штукенция. Алюминий. Так, здесь у нас подключение питания. Разъем для подключения кабеля Type-C и кнопочка включения, я так понимаю. Так, здесь мы видим, судя по всему, индикатор и отсек для жестких дисков. Странно, почему у них, почему они не выполнили вырез под жесткий DOI5, но суть не в этом. Так, ребята, сейчас я сделаю подключение, потому что снимаю с руки одной рукой, это неудобно будет делать. И вернемся. A few moments later. Итак, ребята, продолжаем. Значит, выполнил я подключение, подал питание, подключил шнур для передачи данных. Имеется у нас вот такой жесткий диск 2,5 дюйма. Вот попробуем его сюда подключить. Так, подключили, и теперь включаем кнопочку сзади. Загорелся индикатор. И как мы можем видеть, на компьютере у нас определился жесткий диск. Откроем его. Все открывается, все работает. Отлично. Вот такой девайс. Кому интересно, смотрите, приобретайте. Очень полезная штука. А на этом все.
все. Кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. До скорых встреч!